Привет. Это модификация к сталкеру. Называется ветер времени. Так. С тобой не надо говорить? Бывай. Сейчас буду. Ща Меня немножечко пожаловали в Да-да? колбасит. Я принес источник излучения. По всей видимости, это кусок какого-то железа, сильно мутировавший, что ли. Так, что же, удивительная находка. Сразу же помещу ее в защитный контейнер. А он не мог мне сразу выдать такой, например. Дабы не было беды. Спасибо вам, молодой человек. Вы, как всегда, выручили всю нашу лабораторию, в которой уже раз. Буравчик. У вас есть еще какие-нибудь задания? У меня есть к вам одна очень щепетильная просьба. Мы обеспокоены пси-излучением, которое полностью заполнило весь завод. Источник его расположен прямо под заводом. Вы не поверите, 2 года назад Стрелок отключил установки. Мы даже уже думали сворачивать свою деятельность здесь, и я мог бы заняться другими исследованиями. Так нет, установка заработала вновь и с прежней силой. И снова эти жадные сталкеры начали лезть под его воздействие. Я думаю, тут нужны решительные меры. Вот что установку необходимо уничтожить. Хорошо, я справлюсь с этим поручением. И опять он мне дал пси-шлем. Благодарю вас от души, надеюсь, что у вас все получится. Ну, разумеется. Ты еще сомневаешься, что ли? Потом мне дал буравчик этот. И там радиация +1. Зачем мне такое? Вот зачем? До свидания. Я не хочу с вами Всего больше наилучшего. разговаривать. Одну минуту. У Да-да? меня перегруз. Рука зомби такая дешевая. Я не знаю, сколько у него стрелял. Вот это. Понятно. Рад был с вами пообщаться. Можно я скину? Все эти КПК зачем мне? Я не могу их Сейчас продать. буду. Иди сюда. Ну ты глупый, нет? Да-да? Ну блин. На, таблетки купи. Немножечко бинтов тебе продам. Самую малость. Ну ладно, вот эту фигню. Радиация. Ладно. Заходите еще. Ой, не знаю. Я смогу вообще до той локации дойти? Я хочу сначала пойти с лесником поговорить. Потому что он мне говорит сюда проникнуть, а там же лесник еще. Тоже говорил Да-да? это сделать. Так, ну этот... Ничего себе, блин. За 60 штук почти 2 косаря просит. Больной, что ли? А за мои... А, ну это не 60. Ну это и другие. Ладно, пока. Рад Я был хотел с взять вами ствол и починить познакомиться. его. Ох, не знаю, дойду ли я. Это же мой автомат. Надо немножечко чего-нибудь скинуть. Ну не знаю, может... Это у меня тут почти патронов не осталось. Главное не страдать. Так. Вот это вот что. Особый препарат, который вызывает паралич. По его словам, он должен помочь мне в разгадке тайны Лимонского заповедника. Пространственная аномалия, то есть в ночное время суток. Но это, мне кажется, поможет выполнить кучу заданий. Вот это. Вот это. Вот это.
Так, я хотел найти выход. Нет. Росток. Вот. Сейчас вернусь, можно будет еще броню починить. Сколько мне денег? Ну, я думаю, достаточно. Так, я правильно бегу? Вроде бы да. Ну чего ты? Слабый такой. Там куча собак. Не буду с ними связываться, я лучше побегу. Вот псина, а? F2, блин. Так, где тайник? Блин, сейчас что-то появлялась, надпись какая-то. Вот он. О, восстановление сил +2, удар +1. Только положительные эффекты. Да. Похожу с этим. Ой, опять перегруз. Сколько? На, поешь. Все равно захочешь есть. Тут вообще столько тайников. Можно просто... Воу. Вот гады, а? Можно просто ходить и искать тайники. Потому что они тут на каждом шагу. Почему этим никто не занимается? Просто ходит и обыскивает весь лес. Блин. Вас всегда здесь так много было? А вы уходите. Выброс, найти укрытие. Ты бомжара. Это и есть укрытие? Блин, дайте...
Жесть. О, Придется здесь стоять. Как дела, эй ты, Гера? Ты уверена, что вас это спасет от выброса? А те вообще гулять пошли. С тобой все хорошо, не волнуйся ты так. Первый раз, что ли? Хорошо стоим. Да? Да? Зачем вы меня зажали? Будет очень не круто, и если мы потом не сможем выйти. Разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин. Yes. Человека им шлепнуть, что высморкаться. Блин. Давай пока поговорим. Чини. Да. Ну, 3000. Ну, давай. Так. а я-то думал, Да у меня стоит больше только ничего нету. двигатель пройти, где-то тут за ним и клондайк артефактов, и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак. Ну знаешь же везение свое идиотское. Артефакты. Одни тропы нехоженные, и твари некормленные. Ты ничего не хочешь у меня купить? Почему ты не хочешь просто торговать? Нормально стоится, да? Сейчас все сдохнем из-за вас. Вау, я могу выйти. И никого на горизонте. Неожиданно, только если я сейчас выйду, я сдохну. Вот, хорошо. Так, тут тоже схрон есть. И здесь. Так, поговорю с лесником, потом отправлюсь сюда. О, птицы уже упали, дохлые. Ха, привет, брат. Я нельзя обыскать. Ладно. Сейчас я поищу здесь тайничок. Так, и... Где? Понятно. Схрон так себе. Что, молодой? Так. Это что такое? Прицел. У тебя каждый раз товар, что ли, меняется? Держи. И ничего, по сути, у тебя ценного и нету. Ты продаешь такой за 11600, а купишь всего за 2900. Неплохо, неплохо. Ты такой щедрый. Лесник, что ты делал на янтаре? О чем ты говоришь, меня там не было. Ты был на янтаре после разговора с тобой, меня будто по голове ударил, и ты говорил о каком-то выжигателе мозгов. Ты что, лишнюю веселую таблетку у Сахарова выклинчил? Ты бы с этим завязывал, парень. Не знаю, но Сахаров меня и на задание на завод под пси-поле посылал и таблетками пичкал. Тогда я могу быть прав, людям не такие вещи после их таблеток мерещатся, а тут еще и пси-поле. Да, наверное, галлюцинации после пси-излучения, не думаю, что это дело в галлюцинациях.
А в чем тогда? Может, ты хочешь выставить меня сумасшедшим, будто бы тебя я не видел, и это лишь показалось? И что, расспросишь местных людей? Ну, хотя, может, ты и прав насчет галлюцинаций, мне повезло еще не стать ходячим манекеном. Может быть и так. Доброго пути, сынок. Понял, я Случайным поговорю. гостем Если сейчас барахло какое-нибудь продам. Блин, мне не нравится то, что там радиация +1, так бы я напялил на себя. Ну, это можешь это купить, у меня все равно нет подствольников. Все, пока. Прямой дороги тебе, парень. Так. С вами надо поговорить или с кем? Честным людям мое почтение. А вообще, тогда вот здесь мужик сидел, и он просил убить долговца Бывай, брат. и принести ему артефакт. И в результате я все равно убил тех долговцев. Не надо было этому стучать. Он его выгнал. Так, ты не видел, выходил ли куда лесник из своей башни? А старик вообще редко куда выходит. В его-то годы ему явно не до долгих прогулок. Однако недавно он ходил в лес, вернулся не скоро. Пес его знает, что ему понадобилось. Вот было это буквально на днях. О, вернуться к леснику. И сейчас он скажет, что просто ходил на пикничок. Тебя поймали с Всё, поличным. Мне сказали, ты уходил из своей башни недавно. Парень, из-за тебя я выходил по твоему же делу. Я искал следы, указывающие на ученых. Больше я из копр не ногой. У тебя что, паранойя? Вероятно, у тебя совсем рассудок на этом янтаре двинулся. Не знаю, может, ты и прав. Бывай, Доброго пути, сынок. сынок. Сам ты сынок. Все? Все? Квестовый персонаж. Где он? Может быть, он хочет дать мне квест? Вообще, получается, этот разговор с лесником бессмысленный такой. Мне за него даже ничего не дали. Нет, он не хочет выдавать мне задание. Жлоб. Ладно. Надо бежать поспать. Пойти туда. Так, тут еще схрон. Все. Еще мне бы патронов к этой пушке. Ну да ладно. Там близко бежать от этого лагеря. Ой, я сейчас заблужусь здесь. Да ну чё такое? Вот только убивал этих собак вонючих. Ну вообще так, наверное, лучше. Вот труп. Ой, ладно.
Так. Надо пойти поспать. Сюда могли бы новенькие прийти. Эй, привет. Хотя тут бежать недалеко. Так. Добегу туда и выпью эту штуку. Или он сам выпьет. Сколько времени действия? 5 секунд. Если я просто так использую, то будет просто провалено задание. Или нужно будет опять к нему идти. К этому ученому и выпрашивать новое. Так. Нужно не попасть в кусты. Вон там этот призрак ходит. Ждать. Обыскать местность. Так, карты нету. Ладно, я пойду в эту сторону. Она поприкольнее выглядит. Вон там зомби. Ладно. Все-таки калаш круче. У бизона слишком быстро патроны кончаются, надо будет его продать. Потому что я не могу с собой целую кучу пушек таскать. Освободить душу сталкера. Это покруче детектор нового поколения. Ну что, пистолет взять? Понятно. Обыскать местность. Вон там вот. Что это, туннель? Я не думаю, что там можно пройти. А это не сдвинуть. Блин. Ладно, я дойду до сюда. Потому что мало ли. Вдруг тут какой-нибудь телепорт. Нет, никакого портала.
Эх. Выбросить тебя, что ли? Почему здесь прохода нету? Почему здесь только один мужик был? Я не знаю, тут точно нельзя пройти. Не двигается. Пойду в обратную сторону. Я ведь выбросил. Все, доволен. Надеюсь, мне не придется обратно за ним возвращаться. Сейчас я, к примеру, приду в ту сторону, а там будет тупик какой-нибудь. И окажется, что там какая-нибудь фигня валялась. Надеюсь, что так не будет. Странное место какое-то. Но я пойду сюда. Все равно больше идти некуда. А если бы я сразу сюда пошел? Там нету ничего. Кусты меня не будут телепортировать. Мне кажется, меня это никуда не приведет. Может, с этой стороны тоже будет кто-нибудь? Вау. Может, и приведет к чему? Здесь у нас что? Как ярко. Там нельзя пройти, да? О, там кто-то есть. Может, этот мужик, которого я убил? Ладно. О, Проныра. И тебя сюда переместил мужик. Ну что ж, день добрый. Я сюда сам переместился по своей воле. Я хотел узнать, куда пропадают сталкеры. Тебя еще фанат искал. Тебя, видать, крышняк напрочь отъехал. Не жилось тебе спокойно по ту сторону реальности. Здесь же все, а выхода нет, край. Всюду можно найти выход. Ты головой думал, что ты тогда в зоне был. В ней не такие чудеса с людьми происходят. К тому же на данный момент я не уверен, в зоне ли мы сейчас. Заметил, что местность сильно на рыжий лес похожа. Так глаза на месте, не слепой, вот только деревьев как-то мало, и круглые сутки не темнеет, не светлеет. Когда я сюда переместился, тут один тип был, судя по его словам, он был из долга, и сидел здесь уже довольно-таки давно. Он все бредил про эти камни, которые раскиданы по этой местности. Говорил еще, в древности люди верили в магическую силу камней, мол, как-то связывают они нас с потусторонним миром, что ли, и считал, что они ключ к выходу отсюда. Его очень привлекала местность, которая окружена большими булыжниками в буквальном смысле. Мне кажется, я ее видел. Как это строение такое друидское в Англии есть, название забыл, но не суть. Вокруг 3 или 4 сосны еще растут. Вот только сгинул он там как-то. Я вообще без понятия, что могло его убить. Здесь же никакой опасности. Не знаю, вдруг он прав насчет камней. Хоть это и звучит бредовее некуда. Кстати, нет у тебя случайно детектора Вели с собой? Вдруг тут артефакты нехилые? Есть. Больше ничего примечательного не заметил.
Вообще ничего, мы тут в окружении оврагов со всех сторон, как в западне, даже живности нет. Какой-то зомбированный тут неподалеку гуляет в сторону капера, который на одноименную хижину лесника похож. Ну, думаю, ты понял, это все, пока. Продолжить осмотр окрестностей. Ладно, если что-то найду, я дам знать. Если он сказал то, что тот мужик пропал, может, он и переместился домой. Я надеюсь, это вот эта цель. Да, это то самое место. Ну, пока. Видно, не судьба тебе уйти. И что мне с этим делать? Как детектор достать? Какую кнопку? О, вот артефакт какой-то. Найти способ применить артефакт. Компас. Радиация +4. Редкий артефакт. Последний раз его находили много месяцев назад. Обладает способностью показывать разрывы в аномальных полях. Говорит с его помощью. Можно без малейшего риска пройти мимо самых сложных аномалий, однако очень мало кто знает, как с ним обращаться. Ладно. Я его нацепил и... Это мне только радиацию дало. Ладно, я сбегаю к тому мужику. Где он там? Может, он расскажет что-нибудь о нем. Потому что я не знаю, как его использовать. Я надеюсь, он сейчас все расскажет. Если нет, то придется опять не знаю сколько бегать, искать. Я нашел этот артефакт. Он очень любопытный. Ты нашел его там, где тот тип кони двинул? Интересно, мне один знакомый рассказывал о таком артефакте. Он леснику обеспечил выход из пространственной аномалии. Знал, что он какой-то там каменно-магнитного происхождения, что ли, не знаю. Ну, в общем, он к камням притягивается. А может, дело правда в камнях? Ну-ка, походи с этим артефактом по всем камням тут. Надеюсь, я говорю правильно. Я был глубоко уверен, эта вещь наш ключ к выходу отсюда. А где сам выход, тебе предстоит узнать. Но черт возьми, чую, что все дело в камнях. Пошастай по булыжникам с этой хреновиной. Вдруг что произойдет? Пока. По булыжникам? Блин, вот пошел бы ты со мной. Мне кажется, я сейчас без тебя улечу. Советую тебе так себе. Я надеюсь, по тем, а то придется вот сюда куда-нибудь идти, сюда. Так. Что-то пока ничего. Только радиации схватил целую кучу. Блин.
Советую у него так себе. Этот больше не получится забраться. Ну, вот этот дохлый мужик, нет? Ну, пошастал я, и что дальше? Я не знаю. Эй, привет. Ты нашел здесь чего-нибудь или нет? Или просто так сдох? Я сейчас тоже откинусь. Нет. Ой, отстой. Ладно, я, наверное, закружусь. Так, я его еще не нацепил. Где я? А, вон я оттуда пришел. Я пока просто похожу тогда. Я сейчас сдохну с тем артефактом. Блин, почему радиация не уходит? Блин, достаточно выпил. Ой. Ладно, где здесь еще есть булыжники? Я не знаю, вот он писал на цепи его, что-то такое. Или просто побегай с ним. Ой, и где? Его сообщение. Если на цепи, то мне потом придется по второму разу все обходить. И то не факт, что нужно делать именно это. А вдруг там надо бросить его или что-то еще найти. Нет. Тоже нет. Подстава какая-то. Портал. Не у тех камней искал тот мужик, и да, не надо было его на себя надевать. Если я просто прыгну в портал. Я ведь могу ему ничего не говорить. Он будет потом расстроен или нет? Блин, как же долго бежать? Почему он не мог со мной пойти? Тоже поискать. Ему вообще все равно, останется он здесь или вернется назад.
И чем он тут здесь питался? Сколько он здесь пробыл времени? Так, ну как успехи? Похоже, я нашел выход. Идем со мной. Ну, какой хитрец. На готовенькое только идет. Ты мне должен, понял? Крупную сумму. Если не вернешь, я тебя грохну. Скорее бы добежать. И свалить отсюда. Да? Ты не считаешь себя тупым? Потому что у меня ушло не так уж много времени на это все. А ты здесь сколько? Неделю? Или больше? Так бы и умер там. Так, поговорить. Ну давай поговорим, я уж прыгать хотел. Ну, пришли, так точно смотри, как делаю, а потом сам прыгай. А вдруг он закроется? Поговорить с одиночкой. Я тебе теперь по жизни обязан, браток, от души чисто. Идем сейчас к фанату, пусть убедится, что я доставил тебя живым. Поговорить с фанатом. Ты хоть знаешь, какую работу я проделал? Как? Как ты его нашел? Скажи мне. Рассказать фанату о том, что случилось. И всего лишь 5К дал. Ну еще что-то. Очень удивительная история. Я начинаю разбираться во всем происходящем, и сколько же людей пропало вот так, просто бесследно. Боюсь себе представить. Ладно, вот возьми немного денег и ствол этот возьми лично от меня. Спасибо тебе, благодарю. О, не зря я чинил эту пушку, да? Здесь больше точность и повреждения. Темп огня ниже, удобность ниже. Вчера Припять видел. Вот так, своими глазами. Сказал бы кто месяц назад, ни за что б не поверил. Вы так и не вытащили трупы. Заплатите мне, я их перетаскаю все на улицу. Все. Можно теперь возвращаться и сюда проникать. Слушаю тебя. Ну, слушай. Этому вообще плохо. Ладно. Придется продать пушку-то. Ой, как ты задолбался Привет, идти, брат. да? Че так дешево? А эту за сколько? Чуточку дороже. У тебя хотя бы деньги есть. Теперь у тебя есть граната и пушка. Можешь не благодарить. Слушаю тебя. Это я заберу. Да ну какой выброс, серьезно? А вон там я могу спрятаться у этого деда?
Что, мало? Давай. У тебя не появилось новых товаров, ты обалдел? Ну вот. Ну ты загнул цену, конечно. Больше ничего нету. Ладно. Давай купим. Куда деваться? Вот это барахло купи. Нормально тебе здесь торгуется. За сколько? 480, а он за 90 купает. Гад. Понял, ты гад. Доброго пути, сынок. Спасибо. Держи, я решил распрощаться с Бизоном. Не забывай, старика. Не забуду, лучше бы ты прицелами торговал. Да. Нормальными. Это, наверное, очень крутые патроны. Ладно. Прямой дороги тебе, парень. Да, тебе тоже прямой. Чего нет у тебя интересного? Что, молодо зелено? Чего случайно? Не разговаривай со мной. Ко мне или как? Я просто хочу переждать выброс. Понял. Случайно? Ладно, давай я пока посмотрю, что у тебя еще есть. Это вообще лузерская куртка. Прямой дороги тебе, парень. Ты меня задолбал, я пойду. Здорово, живая душа. Так. О, ну все, и как раз выброс закончился. Я хотел сюда спуститься. Ничего здесь нового не появилось. Армейские склады. Мне сюда, да? Кто где стреляет? Там трупачок, он всегда там был. А бизон я свой продал. Я рассчитывал без проблем. Перейти на локацию. Проныра? Он вообще что ли глупый? Это не его я только что спас. Ну вообще. Время на него тратил. Ну хотя бы мне заплатили. Ладно, это стоило того. Какая радиация? Я надеюсь, здесь что-нибудь ценное. А то барахла у меня и так целая куча. И где?
Где? Где тайник? Я не вижу. Ничего здесь не лежит. Мне кажется, я его не найду. Ничего не вижу. Я даже курс изменил ради этого схрона. И не нашел его. Ну вообще. И радиацию подхватил. И такие жертвы пошел. Теперь он еще и пить хочет. Эй, привет. Тоже туда идете? Оружие спрячь. Ладно, я понял. Говорить вы не очень хотите. Ладно, я сохранюсь. И вот сюда я отправлюсь уже в следующий раз. Пока.